До сих пор в Японии среди 140 миллионов людей 60 миллионов страдают от лишних расходов, потому что в некоторых домах существует такая проблема, как храп. Люди, страдающие от храпа, не могут нормально спать, и это вызывает много неудобств. Но теперь у меня есть удивительное средство, которое поможет избавиться от храпа, как будто его никогда не было. Для этого нужно взять 5-6 свежих листьев мяты, добавить их в воду и довести до кипения. Варите 5-7 минут. Когда это немного остынет, процедите в чашку. Теперь пейте это средство перед сном, и вы почувствуете, как ваш храп исчезнет. Поделитесь этим видео с теми, кто мучается от храпа и не может спать. Чтобы узнать больше таких удивительных рецептов, обязательно подпишитесь на наш канал.